Алло, здравствуйте. Мне приболел холодильник. У вас есть специалисты в этой области? Угу. Хорошо. А, уже выехали? Ждем. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. А где больной? Вы мастер? Ну, милочка, а вы думаете, врачи только людей лечат? Вот мы техникой бытовой занимаемся. Ну, где больной? Да, друг мой, не бережете вы себя. Разве так можно работать-то? Без отпуска, без выходных. Ну да ладно, сейчас посмотрим. А вы присаживайтесь, пожалуйста. А, спасибо, а то я чувствую, тут работает надолго. Ну что, друг мой, всех то у вас никуда. 12 лет мотору. День и ночь. День и ночь. Уж новое будем вам ставить. Новое. Импортное так сказать, имплантируем. Сейчас припаяем. Добавим фреончику. Милочка, можно стаканчик? Да, пожалуйста. Спасибо. Чистый. Сейчас. Фреончику. Заменим дверку. получилась бы рамка для фотографии о, о чем это вот я заменим резину посмотрим фреоновые каналы ну и замерим температуру доктор ой мастер ну как он да все прекрасно дорогая моя минус 18 ой как я рада спасибо вам большое ну все, дорогая моя, все работает. Ой, спасибо, доктор. Ой, простите, мастер. А какие будут ваши рекомендации? Ну, как минимум два раза в год размораживать, мыть дистиллированной водой, ну и хранить в нем фрукты, овощи, витамины разные. И вам полезно, и ему приятно. Ну, а так, в принципе, все. Если что, звоните. Ой, спасибо большое.